Всем привет. Итак, что у вас стучит, гремит, на пороге стоит? Что у нас здесь? Во-первых, у нас здесь разговоры какие-то о вас. И здесь у вас развилочка выпадает. Развилка — это тоже выбор какой-то у вас. Вы окажетесь где-то в очень людном месте. Так. Ну, здесь у вас идет, во-первых, какой-то к вам друг, помощник, начало здесь какого-то нового периода. Это довольно-таки неплохие перемены. У кого-то, кстати, здесь улучшения по здоровью будут. Ну, может, ну, смотря у кого что, я не доктор, но вам полегче будет. И здесь еще вам удастся повысить свой достаток. Ой, ну здесь, ну вообще даже тут удача идет в делах. Ой, солнышко, слушайте, здесь прям идет в вашу жизнь очень хорошие перемены, благополучные. Спешит в вашу жизнь человек. Это вот, наверное, новый ваш друг, который, да, у нас вышел. Это очень сильный человек, возможно, который вас и подтолкнет к каким-то переменам. Он уже прям скачет к вам. Да, действительно, он вам какие-то подскажет идеи, мысли. Ну, подскажет вообще, как вам действовать, чтобы выйти из какого-то замкнутого круга. Здесь человек долгое время, ну, действительно находился в такой ситуации, когда вы как будто бы бегали по кругу. Вы что-то пытались сделать, но у вас как будто, знаете, если что-то и получалось, то обратно возвращались к тому же. Что-то, ну, не получалось. И вот человек вам очень грамотно идет, который подскажет, как вот разрешить ваши проблемы. Да, вот здесь прям начнется движение вперед. Будете избавляться от всего старого и ненужного. Начнете двигаться в счастливую жизнь вперед.